Январь 2023 года начался с экстремально низких температур. Средняя температура воздуха на севере, северо-востоке и центре республики зафиксирована на 1,6 градусов ниже нормы. А в Аймеконском и Колымских районах аж на 7-10 градусов. Столица региона во власти плотного тумана находится уже третью неделю. Видимость на улице составляет всего 100 метров. Поэтому специалисты рекомендуют по возможности не выходить из дома и быть максимально осторожными. Для школьников в холодную погоду от минус 42 с учетом ветра объявляют актированные дни. В будни о переносе занятий на дистанционный формат в школах уведомляют до 6:30 утра. Но в связи со штормовым предупреждением в Якутске для обучающихся с 1 по 8 классы 24 и 25 января объявляется актированный день. А для учащихся с 9 по 11 классы будет известно утром по актуальным метеоданным. В связи с объявлением штормового предупреждения Якутского ОГМС, Управление образования, а также муниципальные общеобразовательные учреждения города Якутска могут объявлять актированный день самостоятельно приказами образовательного учреждения. По прогнозам синоптиков, на текущей неделе морозы сохранятся до минус 50-55 градусов. Лишь местами в юго-западных районах и в низовьях Колымы и Индигирки в отдельные дни морозы ослабеют. Температура достигнет 30-35 градусов. Ну а в Якутске аномально холодная погода сохранится еще неделю. В ближайшие сутки 24 января преимущественно без осадков, туман, ветер слабый, температура ночью 47-49, днем 44-46 градусов. 25 января слабый снег, туман, ветер слабый, температура ночью 47-49 в окрестностях до минус 50-52 градусов. Днем 45-47 градусов. Самый пик морозов в Якутии позади. Но несмотря на это, холодный арктический воздух в условиях антициклона продолжает определять холодную погоду на большей части территории республики. Светлана Амосова, Джулус Накентьев, Георгий Григорьев, Якутск.